Привет. Через несколько лет решил заехать на объект, посмотреть, показать. Объект очень интересный. Делали тут по образцу, как делается в Англии, как строились в Англии дома, как они отапливались. Делали по образцу камина 14 века. Сейчас уже этот дом, раньше был жилой дом, стал паб. Сейчас вот заказчица на нас смотрит. Здравствуйте. Я, наверное, к вам. Так, ну, снимаем сразу с входа. Тук-тук. Да. Привет. Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. С прошедшими вас. Вот это наш заказчик. Вот Игорь. Мы делали... Сколько лет уже прошло? Года 3 уже. Года 3 уже Да. прошло, да. Вот делали этот... Игорь, расскажите вообще, как мысль возникла и что вы хотели получить? Расскажу. Значит, как-то вечером мы с женой сидели в моем любимом пабе у меня в Англии. И там был, ну, назовем это камин, на самом деле Инглнук. Мы позже объясним, что это такое. И сидя в нем, то есть такое место, в общем-то, место у огня, сидя внутри него, я ей сказал: слушай, классно было бы у нас дома такое сделать, здесь, в Беларуси. Вот. Сказано, сделано. Сложнее всего было найти человека, который мог бы за это взяться, и которому бы я доверился. Через меня прошло, ну не знаю, человек 15 точно. Ого. Да, ну я вот абсолютно ни одного камня не оставил неперевернутым. Я не знал. Да, ну это все удаленно делалось, то есть я там, печники здесь, но тем не менее, некоторые отказывались сразу, некоторые соглашались. Ну, я понимал, что это просто люди, ну так, типа, на авось. Ай, давай попробую. А там уже как, главное ввязаться, как Наполеон говорил, а там посмотрим. Вот. Пока, наконец, вот не встретил Ивана Коновалова. Единственный человек на всю Беларусь, которому я вот доверяю в плане постройки вот этого, доверился, в плане постройки вот этого Инглнука. Вот. В самом начале, когда вы мне, помню, написали, размеры описали, я так воспринял, я говорю, шутка какая-то, я говорю, быть не может. И я тогда еще, я помню тогда сообщение, я говорю, вы понимаете, что там труба будет такая, что туда Санта-Клаус упадет внутрь, валится. То есть площадь сечения, конечно, приличная. Да, да. Вот, ну что, и вот получилось то, что получилось. Лично я очень доволен. Значит, вот мой Инглнук. Инглнук — это в переводе с английского... Это Ингл — это уютный укромный уголок. Нук — это тоже уютный укромный уголок. Так что можно перевести уголок-уголок. Ну, это отражает суть его, потому что в холодных английских шотландских домах, где, отродясь, центрального отопления не бывало никогда, вот, это то место, где в самую любую непогоду можно вот так сесть у огня и очень быстро, хорошо прогреться. Значит, здесь вот за последние несколько раз, когда я, скажем, где-то, ну, работая или путешествуя, приходил домой продрогший, вот, чувствовал, что, наверное, завтра я уже заболею. Значит, разводил огонь, посидев у огня, до последней косточки он меня прогревал, и все.
больше никаких проблем не было. Вот. Значит, что? Здесь у нас, наверное, надо рассказать, как вот эта жаровня устроена для начала. Жаровню, я знаю, вы проектировали сами полностью. Да, жаровню проектировал сам, что-то изготовили с братом. Давай-ка, Иван, это дело разберем. Давайте. Давай. Так, ну что, это вот у нас этот, как его? Вертел. Вертел, да. Это вертел. Давайте сюда его положим. Так, вот этот кожух, мы его сейчас просто поднимем. Давай за ту сторону беремся. И туда ставим тоже. Значит, помимо чисто декоративной функции, он делает следующее. Вот, собственно, сама жаровня. Так? И у нас с самого начала была идея сделать дополнительный поддув из подвала. То есть под нами подвал. И для того, чтобы увеличить тягу, мы понимаем, что портал здесь огромный. Большая труба. Вот, чтобы дать достаточно воздуха для тяги, нужен поддув. Сделали вот такой поддув. И получилось настолько хорошо, что вот этой тягой дополнительной угольки бывало выбрасывал даже туда, в гостиную. Поэтому вот я сделал такой кожух. Ну, оно, получается, и подвал просушивает. Да, это он подача. подсушивает подвал, то есть двойная такая функция. И свежий воздух попадает в помещение. Да. Ну что, здесь вот сиденье сделано на колесиках, чтобы легко можно было там выкатить и убрать там. А вот здесь, наверное, надо подсветить. Надо, да? да. Так, ну вот тут вот, наверное, лучше Ивана будет рассказать, как что устроено. Их мне не видно. Камера не берет. Не берет камеру, да? Ну, покажу, вот перекрытие делали из кирпича. Набирали. Мне вот интересно было через время посмотреть, как оно все это устроено. Запах приятный. Вот этот дымок, если честно, мне очень приятный. Тут делали 2 задвижки. Да, вот 2 цепи по количеству задвижек. Причем они поворачиваются, оси вращения у них по 90 градусов друг к другу. Да, развернуто. Так. О, хозяин пришел. Да. Кампи явился. Как зовут? Кампи. Кампи? Да. Как плюшевая игрушка. С задвижками была проблема в свое время. Пойдемте наружу. С задвижками проблема, помню, возникла какая, то что задвижки на такой размер не существует. То есть пришлось делать... Да, задвижки делали самостоятельно. Ну, пришлось с ними, конечно, повозиться. То есть они утепленные, я помню. Да, делали одну задвижку на первом этаже, отсекали, и чтобы мороз через эту большую трубу... Поближе. Здравствуйте. Чтобы мороз через эту... Это наша заказчица. Да, Леночка. Елена. Очень приятно. Да. Чтобы мороз не попадал в помещение через задвижку, через первую задвижку, и, получается, не промораживал эту всю трубу на втором этаже. Делали вторую задвижку выше потолка, и чтобы вот этот вот мерзнущий колодец оставался за пределами помещения, чтобы не тратить на него отопление. Так, мы огонь разожжем или как? Да, да. Проблема была перекрыть вот этот портал. Ну, как бы вроде просто, но чем это перекрывалось? То есть иллюзия такая, что вся вот эта вот Да, махина, все держится на этой балке. Да. Но когда была эта балка, и когда я видел оригинал, мне хотелось, чтобы в оригинале там лежит на дубовой балке все. Но дубовая балка и ведет себя не очень, это вся подвижная конструкция, могут быть трещины. Плюс, Да, плюс у нас высота нагруженной трубы, я не хотел нагружать, поэтому
сделали иллюзию того, что все находится на этой балке, но по сути оно самостоятельно оперто. Ну, вот, Иван, покажите снизу, чтобы было видно, какой ширины. На самом деле балка уникальная. Да, балка, да, действительно, я помню, когда увидел, я обалдел, увидев размеры этой балки, это по-моему, цельное бревно. 50 на 30, по-моему. Да, да. И длина у нее была еще метров, наверное, 2 отрезали от нее, был кусок. Балка цельная, это не клееная, это настоящее дерево целое. Ну и с монтажом, я помню, тоже пришлось повозиться, такую балку поставить на место, и надо было, она все выкручивалась сюда. Получалось, за счет этого монтажа большая часть тут находится, и ее все выкручивало. Ну, Ну смонтировали. вот для меня здесь самое большое достижение — это расчет тяги. Мгм. Так. То есть для меня это, в общем, серьезное достижение от Ивана. Все рассчитали, я был уверен, что все будет работать. Сделали первый день, вот выгнали вечером трубу, с утра приезжаем, дождик начинался, с утра накрыли это все дело, Ну да. чтобы не размыло. И с утра приезжаем, еще никого нет. Я говорю, давай затопим первый раз, посмотрим. Затапливаем камин, весь дым в дом. У меня внутри все оборвалось. Думаю, ну как так? Ну все соответствует, все правильно. Я напарнику говорю, слушай, залезь, посмотри наверх. Может, задвижки не открылись? Все задвижки открыли, все. Он залазит наверх, приподнимает пленку, задвижку палкой поправляет, говорит, все открыто. А потом говорит, так у нас же пленкой закрыта вся труба. Он туда под пленку залез, говорит, нет, все открыто, все нормально, задвижки. Замерз? Уже нет. Очень холодно. Да, Андрей Юрьевич. Вот здесь ни дыма, нет ничего, все хорошо уходит, даже если старт полный, все равно можно нормально дышать. То есть вот по тяге вообще вопросов нет. Ну, сейчас покажу. Чтобы людей вопросов не возникало. Портал. А это вот решетка такая, когда угли готовы, решетку ставишь и готово поджарить там мясо и так далее. Часто жарите? Ну вот сейчас вот на 7 числа собирались, поджарили, да. Часто? Часто? Часто. Ну можно готовить. В старые времена-то в Англии на этом только и готовили. Ну, я смотрел, вот на ваш очень похож, это Хэмптон Корт. Хэмптон Корт, да. Хватит мой, да. Да, в Хэмптон-Корте, но у них на кухне. Со временем они же оказались инглноки сначала и в жилом помещении, и на кухне. Потом из жилого помещения уменьшились, а на кухне они остались такие. И вот на кухне Генриха VIII они вот даже в таком же виде. Единственное, что я заметил, ну там, видимо, неправильная эксплуатация, закопченный перец на кухне. Либо очень большой объем жгли, либо что-то такое Да, возможно. закопченное, а так... Ну и это все-таки 15 век, с тех пор Да, уже могло и да, закоптиться. да, немножко могло измениться. Класс. Ощущение прям... Невероятное. Да, да, возле окна сидишь. Все равно до конца не понимаешь, когда делаешь и когда вот уже эксплуатация. То есть так не угадаешь. И запах мне нравится. Сидишь возле костра. Не за стеклом, там что-то мерцает, да, за стеклом оно греет. Греет, да, наверное, великолепно тоже, но когда Ну, ты видишь не это то. все воочию, и ты можешь прикоснуться руками, вот почувствовать это Ну, тепло. вот я сейчас чувствую, вот лицо нагревается, то есть если гайморит, насморк. И аромат идет от дров, а дым в глаза нет, потому что, ну, вот тяга их все поднимает вверх. Класс. Когда делал, думал, будет классно. Уже вот когда закончил, то сейчас думаю,
классно. Посмотреть бы, как оно будет, когда все будет закончено. Ну вот оно так. Это невероятный ваш труд и результат вашей работы. Сейчас вот уже когда пользуетесь, вы бы еще раз, ну, если бы пришлось бы делать, вы бы сделали еще раз. Ну, да, Да? Мы однозначно. совсем недавно об этом говорили, обсуждали, вот говорили о каминах, говорили о закрытых каминах, говорили... И я все-таки сказала, если бы был какой-то выбор вот между камином с колоннами каких-то закрытых, да, я мужу говорю, нет, только Только такой, такой, да. чтобы внутри быть. Да, чтобы вот посидеть внутри, попить чай с удовольствием, поговорить с друзьями, с родными, с детьми. Вообще великолепно. У вас, когда друзья приходят, то есть вы, так, Да. вы же можете кругом сесть, да? Да, Мы у нас там садились, вон, да, у нас есть... есть такие стулья специально, полукругом ставим, потом 4 человека здесь всаживаются, ну, места хватает. Ну да. Блин, потрясающе. Места всем хватает, главное. У меня дома будет второй такой. Правда? Да, на советское пространство однозначно будет.